Так, давай делаем. Можно сделать подлиннее, покороче вот эти вот ручки. То есть нажимаешь, и очень легко одним движением руки получается вот такой огромный такой инструмент. Вот, развели. И сейчас будем откусывать ветку. Да, вот начинаем. Да, вот развели. Соединили ручки. Остается открытый этот режущий край. И вот так несколько раз. Раз, и все. Ветку откусили.